Пошло. Идет же. Пошло, пошло. Идет. На, ёб. Видишь? Я заснял, я заснял! Ну ты даешь. Вот такая. Но надо было выкопать больше. Такая? Больше тебя. Больше меня. Смотри, мы буквально-то практически даже попали. А, вот она. Вот она, смотри, ты ее ковырял. Площадочку. Это можно сделать столб. Там тоже что кто-то валит? Гром какой-то. Это в честь нашего. Вот это только не пыльная. Вот она на такой держится. Сюда ровно. Вот вся вот эта вот большая вот эта вот тонна И стояла. могут держаться вот на 3 сантиметрах. Смола, блядь, прикинь, вообще прям. Главное такое молчание на секунду, да? И все видят, что она идет. А вы видели? И такие, Вот так вот, вот да, так да, вот. да. Вошла сила. Пауэрлифтинг. Адреналинушки, да? Чуть-чуть пришло вообще. Ну, вот. Ну, мужчины, ну, молодцы, это я понимаю. Ну все. Погубили дерево, молодцы. Последнее мое дерево. В смысле, блядь? Да ладно. В смысле последняя, заключительная? 30, честно говоря, я вертел вот этим заниматься. Что еще? Ну придется, ладно. Да не, очень жарко, очень тепло. Сейчас? Не, ну это хорошо же. Можно всегда. Ты смотри, вот она, видишь, лежит. Такая бабочка Смотри. вообще, да, получилась? Ну и то, прикинь, если бы мы еще вот это выкопали, вот этот насушку красивый. Вот Кого? Да вот эту. Да ну все, хорош, тут Да уже жалко. Было бы метр 90. Да завтра приедем, выкопаем, Лех. Смотри, Вова, какая. Как ты это сохранишь, хочешь сказать? Кого? Вот это. Сохранится? Оно на плоскость встанет. Посмотри, у нас так-то... Вы еще Иди сюда, Вы еще срежете смотри. сколько? Вы еще срежете сколько? Сколько, не надо ничего резать, ты посмотри, как спилено. Ну вот шлифануть придется как-то. Равно любовь. Это ваша, да? Это я плюс моя жена, плюс равно рыба. Короче, она у нас 2,10. 2,10. Вот так она 2,10. А так 10 Нет, так она 2,20 пишет. Ну это по юбке, понятно. Ну по юбке, так оно ничего никуда не денет. Писать. Мы ее не будем, мы ее не будем. Чё, Я тебе потом шлифует? сниму видео, что мы будем делать. Мы ее краном отсюда доставать будем. Ее никакой техникой не достанет. Подгоняешь туда машину, загружаешь туда и краном ее... Леха, вот она лежит. Зеленоград. Ну уголь там меньше, конечно, интересно, чем сама. Уголь, видишь, готовая продукция, здесь производится, да? Прибыльное дельце. Этот уголь в итоге в печке там делается. Они сначала кучу бревен туда запихивают. Что посмотрим? Кого снять? Вот это получается. Все отправляется в печь вон тут. Что посмотрим? Ты так-то, Дима, вообще чудишь. Все, в этой печи печется. Смотри. Вот так они горят, а потом вы их тушат, видимо, и что, и уголь. И вы потом еще раз их поджигаете на даче. На даче зажигаете, кстати, нужно будет уголь. Свяжитесь со мной. Вы свяжетесь со мной по углю? Угля подгоните на дачу? Все. Получается, и в Екатеринбурге у меня и дом родится, и растопка. А помните ли вы Сережу, так и помню ли вы я? Мехника, столб от тещи на даче. Привет, Серега. Здорово, Привет. Так, ну все, смотри. Ты по электрическим делам. Мне Россети. Россети подключили самостоятельно всю эту историю мне. От государства нашего. Что надо сделать? Да, реши, говори. Что надо Красиво сделать. Что мы пока... Мы ждем, пока фундамент будет. Мы с женой здесь недавно проезжали на тачке сюда в ночи. Хотели заночевать, но что-то не удалось.
я впервые на участке нахожусь ночью на дворе, несколько часов ночи. Я решил сегодня здесь заночевать, но не в этой будке. У меня есть, как вы знаете, автомобиль, очень неплохой. И вот сейчас я вот тут размещусь, открою вот так вот палаточку и буду на вот этот закат поглядывать. Я думаю, что это будет классная ночь. Но надо сначала попробовать заехать. Давайте попробуем. Хорошо, не задави. Не задави меня. Ой-ой-ой. Знаешь, что жалко? Жалко будет поцарапать ее сейчас. Смотрите, какой у меня автомобиль. Что он умеет? Открываем палатку. Обратите внимание, я уже говорил им спасибо, но они мне подарили года 2 назад. Яга Travel, ребята, если вы еще живы, функционируете, очень сильно спасибо. Я очень все люблю, ценю. Очень нравится. Открываем палатку. Сейчас будет ночь, ночевка. И я, как вы понимаете, здесь не один. Давай. Я все открыл, все открыл. Давай. Давай. Ладочка. Шара. Та-та-та-та. Вот она. Так, секунду. У меня, кстати, как будто здесь была какая-то фонарик. Какой-то снежок. Залазь ко мне тогда, чтобы не очковать. Давай лапки свои. Чуть меня не вышвырнуло отсюда. Так, ну что. Смотри, как нам здесь хорошо с тобой. Вот тут вот, через штору. А через штору не видать. Тут нормально. Так, ну круто. И вот так лежим и спим. Это может быть первая ночка такая бомбовая. Да не страшно, что там. Так может сетку закрыть и безопасно будет. Смотри на свои ноги. Что с ними? Ёпта мать. Что, поедем домой мыть кроссовки? Да. Ну короче, да, тогда тебя пойду поймаю. Ёпта мать. Иди сюда. Иди сюда. Ёпта. Давай тогда, сейчас я буду закрывать. Да, снимай и закрою машину. Кстати, я вам еще не говорил, или уже говорил. Я просто снимаю это не в хронологическом порядке. Допустим, это я снимаю прям с начала серии. Хотя начало серии будет другое. Но начал я серию снимать вот с этого. Поэтому вам сразу же скажу, хотя, наверное, скажу и в другой раз, что с этого момента, начиная с этой серии, а у нас по счету она, по-моему, 7-я или 6-я, я перестал материться тут. Это вам мой подарок. И вообще, меня смотрят люди, дети. И это не значит, что я вообще не буду никогда материться. Вы что? Это самое что? С ума посходили? Нет, конечно. Не то, чтобы я это люблю, но просто я так делаю. Но вот тут я перестану, потому что это же познавательный контент. Тут какая-никакая дача, какие-никакие лайфхаки, там еще что-нибудь. И люди хотят смотреть. Вы, допустим, смотрите. Спрашивалось. Вы, допустим, хотите, вышла новая серия, вы такие, о, посмотрю. А у вас дети ползают по вам весь день. И вы, получается, не можете смотреть, потому что вдруг Леша что-нибудь отчебучит. Видите? А в прошлый раз сказал бы не отчебучит совсем. Вдруг что-то отчебучит, и мне будет стыдно, и дети будут спрашивать. Вот с этого момента говорю, не переживайте, ничего не будет отчебучено. Буду разговаривать вот как-то так. Будут вот такие слова, отчебучить, что-то еще там. Иногда... Бруки. А? Бруки. Бруки, блюндер, какие-то такие вещи. То есть какая-никакая жопка пролетит иногда, конечно. Пролетит жопка там туда-сюда. Есть, допустим,
YouTube еще блокирует нас, если я кого-то назову, блин, даже не могу сказать, это заблокирует. Вот мужчина курица, знаете? Курица, но мужчина. Знаете вот такой? Вот. Как его зовут? Все напишите в комментариях. Но не мне. Просто вот так мужчина курица нельзя говорить, как мужчину курицу зовут. Вообще нельзя. Даже с продолжением шара тоже нельзя. Как будто бы так вот. Нельзя. Поэтому тоже этого не будет. Буду максимально добрый контент. И никакой гадости. Это именно здесь, что касается дачи. Если какое-то другое шоу выйдет, вы так смело не включайте. Мало ли что. Сейчас я закрою еще. Окончательно закрою. Прикинь, ты бы сейчас сел и уехал. Да, ты... Что ж ты будешь делать? Все получается. Я, в общем, вам сказал, да, по поводу этого? Не переживайте, не очкуйте. Мата не будет, контент познавательный. Всегда можете в любой момент включить, посмотреть, пересмотреть, заинтересоваться, показать детям. Хотя нечего тут детям смотреть. Но тем не менее. Вот такой я сделал вывод. Поехали. Поехали. Мы на рынок пришли посмотреть что-нибудь дачного интересного и немножко утеплиться. И, кстати, кроссовки, которые мы вчера засрали на участке, восстановлению не подлежат. Поэтому у меня теперь зимние другие. О, кстати, и на этот случай, их, чтобы в следующий раз не убить, что-то вот такое для дачи надо носить. Потому что те кроссовки не отмыть, эти мне теперь уже портить жалко. А вот, пожалуйста, ценный кладезь. Можно даже Шкода себе взять. Хорошие валенки Шкоды. Прям песня какая-то. И когда у нас будет готова дача, я буду в эти ходить. А ты каких-нибудь вот таких. Вот эти. Нет, ты вот это. Ты же из этого. Как это собачья. Короче, ты собачья. А вот это вообще сейчас круто, наверное. Мне нравится. Ну, короче, классно. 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 И вот нам нужно вот этот большой шкаф еще наш поставить, откуда мы еще будем, ну, розетки, откуда будет подключаться дом, там, баня, Ага. бытовка. Ребята здесь с розетками будут. И еще мы, наверное, знаешь как? Мы, наверное, еще сюда установим тебе сразу АВР, это для автоматического включения, для генератора. Ага. А здесь где-нибудь зальем бетонную площадку под генератор. Одна будет у нас 10-кратный зум, она где-то здесь у нас вот будет все Так, наблюдать, так, да? так, А так. вторая будет с 30-кратным зумом, вот подальше. Весь И даже участок. поворачивается она. Они будут, Круто. да, все поворачиваться. Я смогу даже. Я же чего этот участок взял? И ради заката. Там Да. великолепные закаты и потрясающая панорама. И я когда даже не могу здесь не жить, я буду из дома смотреть закат просто. Красивый. Потрясающе. Скоро Новый год, там елка вот эта могла бы быть наряжена когда-нибудь. Как пальцем попасть. О, вот туда. По итогу очень сильно нужен трактор, чтобы приехал сюда, все вот это снес, сгреб, какой-то КАМАЗ, чтобы это все увез, все это распланировать, сравнять, и вот там тоже, и вот это все, короче, убрать. У кого есть трактор, КАМАЗ и вот эти возможности, свяжитесь, пожалуйста. Ну там снизу проехал. Не, блин, простите, сейчас пару секунд я поснимаю на мутную, я попробую починить телефон. Все, вот это борщевик мертвый там еще валяется. И вот туда, это все ничье, это все можно использовать просто для пикника. Понимаешь, вот тут мой участок, вот он какой красивый, все обрезано, а вот тут ты можешь, ну просто дети могут здесь поиграть. Я здесь калитку какую-нибудь сделаю, вот туда, понял? И дети могут выбежать и сюда подебильничать, чтобы траву не топтать. Это надо вывозить. Это надо вывозить. Понятно, что это все надо вывозить. Вывозить вот Можно это. еще больше туда во враг, еще ниже все это отвезти. Он до самого низа идет. Да он будет гнить. Так, короче, это сейчас для вас, телезрители. Мы сейчас не об этом, но если вдруг кто-то может взяться за уборку вот этого оврага, уборка, конечно, это не руками, это не субботник, это нужно прям ехать на каком-то бульдозере, все сносить к чертям и как-то все это планировать и обустроить очень крутое место по соседству с участком. Я сейчас вам покажу его еще раз. Вот я на своем участке нахожусь. И вот тут вот никому не нужная, не то что никому не нужная территория, но она ничья. Это не участок, это ничего. Это просто вот такое место, которое может быть очень чистым, красивым, ухоженным, в травушке. А можно вообще засадить его какими-нибудь, как они называются?
подсолнухи, кукуруза, что-нибудь прикольное, чтобы росло и радовало глаз. И вот он идет, идет, идет. Вот мой участок заканчивается. Вот в этом овраге еще. И вот эти все зеленые, вот эти все скоты зеленые, это все борщевик. Представляете? Подонок. Уже у нас 20 ноября, а он все растет и растет. Козел какой. Вот здесь, вот до сюда примерно вот так все это доходит. И вот это все надо очистить. Представляете, как можно здесь гулять, просто гулять. Это тоже ничего. Вот это тоже не участок. Это уже просто свободная зона, которая может быть красивым лугом, как в Швейцарии. Давайте попробуем это сделать. Почта вся та же самая. Кстати, мы матом не ругаемся, но почта, вот она, я напишу ее. Она у меня матная почта, конечно, к сожалению. Менять я уже ее не буду. Ну вот как-то так. Пишите, все по-прежнему, все ваши предложения по участку приветствуются. Не только мои хотелки, но и лично ваши предложения. Я же вообще не знаю, что делать с этой стройкой. Вообще ничего не умею. Поэтому вы сами пишите: Алексей, Алеш, сыночек, а знаешь, как было бы здорово? А я скажу: ну-ка рассказывай. И вы мне расскажете: мы можем вот это. И все. Ну и, конечно же, мне надо все деревья убрать. Мне надо убрать теперь все вот эти насаждения. К огромному сожалению, мне жалко. Надо все это убирать. А потом заново все посадить. Я природу люблю. Это природа наша. Мы в ней растем. Россия, матушка. Так что потом обязательно мне нужно будет ребята, которые посадят мне березки, клены, дуб и все самое красивое. И ягодки. Ну и так далее. Но пока все придется убрать, к сожалению. Здесь, в любом случае, здесь кто-то будет же планировать. Да. Надо вот это все, в общем-то, разгребать и трактором хотя бы туда все это дело убрать. Да, надо. Здесь все равно техника будет заезжать. Не, в идеале надо все вывести, конечно. То есть надо все срезать и вывести сразу какими-то КАМАЗами. Кто может, свяжитесь со мной, пожалуйста. Это надо все вывести. Пишите. Короче, по сути, если имеешь фантазию и деньги, здесь можно так круто наворотить красоты, что будет просто супер. У меня, к сожалению, ни фантазии, ни денег. Денег я тратить не хочу, фантазии на вот это у меня нет. Это не стендап вам какой-нибудь. Поэтому тут что-то надо делать. Вот это все убирать, облагораживать. Люди, ландшафтники, великолепные ребята, кто с фантазией и с возможностями. Остальные люди, кто может реализовать это все путем бартерных наших историй. Все, у нас бартерное соглашение. Вы же понимаете. Дачу зафигачу отныне, это шоу называется. И, пожалуйста, всех рад видеть вот здесь. Приходите, делайте, пожалуйста. А я попробую открою, кстати, сейчас. Помните, здесь сражался я с ублюдками. Ну чё? Ну как? Настроение? Все? Никого? Никого. А не надо было меня бесить. И тут никого. Все, получается, победа. Победа. Победили. Вот они вы, да? Подготовили себя на новый сезон. На следующее лето. Ну что ж. Хорошо. Вызов принят. Встретимся следующим летом с вами. Встретимся. Поборемся еще. Итак, новый день. Ребята уже почти разобрали. Вчера вы видели, как она топится. Сегодня она уже до свиданица. До свиданица. Это практически последняя. Это, наверное, последняя. Потому что сегодня... Помните эту партию? Не, все нормально. И потому что сегодня устанавливается абсолютно новая печь-камин с невероятной облицовкой. Красота. Нету? Хорошо. Вот эта труба вот так наверх уходит. Я вот так вас вижу здесь, пожалуйста. Ага. Ага. Хорошо. Ай! Туда надо.
Блин, ребята, у меня, 0.5 камера, что-то видите, вчера упал телефон сильно, и все теперь через жопу видно. Тихо, смотрите там. Васильевич. Давай, здесь кухня. Да. Новая, блин, подожди, убирай. Нет, не проходим. Через окно. Перевернуть? Давай. Проходим. Окно опускается, не открывается, а вот через через 100. Тоже глухое. Сейчас вот только не вышла оттуда труба, никак не помещалась. Был шанс покорябать новую кухню, и то не вытащить. Поэтому отсюда пойдет сейчас. Более реально, да? Стой. Ага, стоп. Мешок. Это, подними с окна. Ну, Василь, держи там. Блин, так поддержано. Все. Отпусти. Все, теперь иди на улицу, Васильевич. Попрямую. Да ничего, берет. Попрямую, сейчас Васильевич выйдет. Все. Уехала. Вышло. Так, вы все помните Ваню. Приехал снова здорово. Потому что меня сильно все устроило, и, видимо, вас тоже. Поэтому мы решили продолжить наше сотрудничество. И привезли мне... Что мы привезли мне? Где она? Вот эта история. Приехала сюда. Кстати, это мой кусок говна. Помните, я вам говорил, что взял? Так, вот это, да? Да, это она. Да, это сердце ее, так скажем. Так, Самая давайте каменная топка. расскажем, что к чему у нас. Да, это каменная топка Aston, по-моему, 700 Ага. от производителя Везувий. Ага. Стальная каменная топка, внутри футирована вермикулитом, то есть полностью защищена от прогорания. В принципе, она конвекционного типа обогрева. Вот если посмотришь, здесь Ага. как раз таки и ребра жесткости, и отверстие конвекционное. Мгм, То есть мгм. она, основной прогрев будет, она будет в облицовке же Да, находиться. да, конечно. Вот, поэтому внутри будет сконцентрирован высокий жар, и снизу через отверстие, вот Ага. между облицовкой и корпусом топки, будет как раз проходить холодный воздух. О, Он будет а в прогреваться. облицовке есть отверстия некие. Да. Облицовку мы когда распакуем, Ага. у нее красивые такие узорчики, ну, в виде узоров отверстия есть. Да, да, да. Вот как раз через нее воздух холодный будет пронизывать, прогреваться и горячий выдуваться уже во всех Вау, направлениях. так. Вот. Самый главный плюс. Облицовка, она керамическая. Да. Вот. Она не будет сильно нагреваться. То есть Обжечься невозможно. только если... Смотри, полностью будет все закрыто облицовкой, кроме вот этой рамки. Да, конечно. Вот. Металлическая рамка, ручка, все будет очень Ага. горячим. Ага, ну конечно. Обжечься можно? А ручка, подожди, если мне надо будет просто открыть, она тоже, она никакая не антипригарная. То есть всю жизнь вот эта ручка, Сейчас я посмотрю. Вот, насадка какая-то существует? смотри, здесь обычно просто берут кулинарную рукавичку Да. и уже ею. А, ну окей. Ну, либо сварочную перчатку, она просто такая Ну более понял, матерая. ладно, ладно. Сейчас. Давай. Так. Открывай. Ну это прям камин, да? Да, это каминная топка. Вот это что, это так остается или Это что? как раз таки вот внутренняя защита, это вермикулит. Она как пробковое дерево, мягкое кажется. Как оно может не гореть? очень легкий, но при этом очень хрупкий материал. Да. Но его основная заслуга в том, что он крутой изолятор. Он весь жар, который есть, он обратно отражает в топочную камеру. Ничего себе. Ну, именно за счет этого как раз, чем выше температура, тем лучше реакция горения, ну, то есть с точки зрения химии. Ага. Вот, и ну, благодаря этому жар будет выше и нагрев лучше. Ну, Да. короче, выше КПД и меньше выброс вредных веществ в атмосферу. Ага. Короче, одни плюсы. Круто, круто. А как вот мне всегда интересно, так происходит, что стекло не чернеет, и через него все равно все видно прекрасно всегда. Вот, это как раз таки тут, сейчас я посмотрю. Вот смотри, верхняя часть, вот здесь есть щель. Ага. Вот, у топки называется это опция чистое стекло. Короче, когда топка работает, здесь подается порция кислорода, и она отсекает контакт огня со стеклом. Это вот первая фишка. Ага. Вторая фишка, ну, все равно стекло закоптится. Вот, хочешь или нет, там Ну через... да, не бывает. Там Я- 2-3 протопки будет запачканная. Может быть, в центре чистая, но по углам будет копоть. Да. Вот за счет того, что у нас здесь стоит вермикулит, Ага. здесь в топке будет сконцентрирован жар более 600-700 градусов. Вау. За счет этого у сажи есть одна особенность. При высоких температурах она разрушается. А, Вот. И как раз таки, если мы закинули именно сухие дрова, закрыли,
первые полчаса будет стабилизироваться высокая температура, Ага. а на минуте 40 вот эта вся сажа начнет разрушаться постепенно. Ага. И если поставишь таймлапс, ты увидишь, как вот сверху вниз, Да. как конденсат вот Вау, со стекла вау. уходит, также и здесь сажа вся очистится. Но при этом, это нужно создать правильные условия. Да. Но когда будем уже затапливать, Ага. я все это расскажу. Да, круто. Я, кстати, таймлапс хотел поставить сегодня на разрушение печки, и в итоге я приехал, а вы ее уже расхерачили. Но Я можно вчера- будет поставить таймлапс на сборку печки, это тоже очень увлекательно. О, кстати, да, вот это сделаем. Потому что Предупреди меня. здесь ребята сначала выставят основание и начнут долго там Ага. примерять, собирать. Ну, короче, мы много раз так делали, это очень увлекательно, короче. Клево, клево, клево. Все, прощай, печка. Поехала. Поехала печь отсюда. Какая красота, мужики! Вы чё, ни хрена себе! Белые или вот такие вот? Надо гвоздодер. Я говорил. Так, я полез проинспектировать крышу немножечко. Посмотрите, как это тут. Все, хотел на нее залезть, но у меня вот не было вот таких лесенок. Сейчас мне ребята предоставили. Соответственно, вот я лезу. И вот у нас как рот мамы Наташи Королевой. Да, это туда. Далее. Смотрим. И вот я сижу на крыше дома. И вот, пожалуйста. А в этот самый момент ребята подозвали меня и сказали, что есть небольшая проблема. Кнопки забыли приварить какую-то штуку на заводе, и нам нужно перенести встречу на 2 недели. Я сказал, что это не проблема, и мы встретились через 2 недели. Уже был снег. И вот только сейчас, спустя 2,5 недели, мы смогли снова встретиться. Вон там будет у нас труба. Получается, вон она. Вот там. Короче, пока вот как-то так все. Так что следите. Все сейчас будет. А тем временем вскипел чайничек. Вот она. Красотища. Там давай лучше с машины будем собрать. Смотри, здесь бутылка стоит на морозе и даже не замерзла. Сейчас... А знаете фокус сейчас, мужик, если получится, покажу фокус, он классный. Да, по ней надо ударить, и она льдом покроется. Видите? Физика. Ну не, ну поняли. Была прозрачная и сформировался лед от удара. Физика. И все. Теперь фраппе. Потому что она типа замерзла. Но не успела кристаллизоваться. А мы ей помогли. Вот такой фокус нахер. Да. Когда вы так несете, нагло просить ноги отряхать, правильно? Совсем чуть-чуть накапло, да? Смотрите, полстаканчика. Вообще ни о чем. Да. Приветики. Не утепленный у вас. Да. Надо как-то купить. Именно под крышей имеется в виду, да? Нет, вот здесь нет ничего. Ага. Вот тут выпилили мужики, получается. Тоже дырочку. Вот так вот. Это все выглядит. На чердаке на самом деле места достаточно много.
Можно было бы что-то придумать здесь интересное. Утеплить, сделать комнатку дополнительную какую-то. Сюда подняться и сделать просто хотя бы там какой-то домашний кинотеатр. Или просто комнату для... Я не знаю. Надо, я думаю, Вячеслав, с которым мы все это сделали, обязательно мне во всем поможет. А это еще что за новости? Это что еще за новости? Осы? Снова осы. Что ж, это мы запомним. На моей даче осы побеждены. На тещиной все только предстоит, получается, еще. Что ты тут? Что долбишь с башкой-ками? Да. У меня 5 миллиметров еще. Еще давай. Держишь? Да. Двигай, конечно. Роскошно. Ой, ну вообще до чего же она сразу преображается сразу. Только приложили и сразу. Ты задние стенки нахлобучивай. Это. Это задвинь. Блин, классный. А тем временем первым человеком на этой кухне оказалась не жена, которая собиралась готовить на этой кухне. Вот молодой человек решил нас всех удивить своим кулинарным талантом. И что-то тут изобретает. И мы сегодня будем кушать. Так вот паренек, имя которого я, к сожалению, забыл, потому что не спрашивал, собирается нас угостить всех мясом. Говорит, где тут что? Я говорю, все, пожалуйста, все к твоим услугам. С удовольствием. Мы все работаем. Я снимаю. Ребята там ковыряются. И, конечно, было бы неплохо лупануть мясца посреди дня. Так что переворачиваю камеру, показываю, в каком состоянии у нас Олег мангал. Пожалуйста. Сейчас мы его вот так вот вытряхнем. Вот он вытряхнулся. Тут все вполне себе даже прилично. Переворачиваем. Еще раз поднимаем. Вот. Отсюда надо все повычерпывать. Вот этой размахайкой мы можем размахайку использовать в качестве лопаты. Пожалуйста. Вот так. Сегодня прям дачный вопрос какой-то. Держи. Вот, не будет лучше. Отпилили, отрезали, и все стало как по маслицу. Угу. Вот такой будет задник. И так как она у нас не прислоняется к стене никакой, нам надо здесь что-нибудь красивое оформить потом. Какую-нибудь картину нарисовать прям. Термостойкими красками. Держи. А? Да. Ну просто. Бомба, да? Это как будто ладья из шахмат просто какая-то красивая. Просто роскошно. Да, просто роскошно, мужики, вы чё? Я ее видел 100 раз на фотографии, когда мне скидывали. Я такой, ну нормально. Да. А в итоге она очень даже и так, Алексей, классная. Вот это куда? Могу отдать, если надо. Не надо. Мне У это... нас машина, видели, какая? Машина. А ведь и правда же красиво, смотрите как.
Мне прислали когда фотографии, я смотрел на нее, думаю, вполне себе хорошая, нормальная. А в жизни она намного красивее, ребята. Очень красивая. Сейчас вам покажу несказанную красоту, которая прям очень сильно мне нравится. И вообще, вот солнышко, вот прав лысый, дайвер, прав, молодец. Когда вот солнышко, ты выходишь, ну действительно же счастье какое-то. Солнышко, вот ты улыбаешься, и красота. Я говорю, лысый прав, лысый молодец. Смотрите, что здесь есть. Вот она. Роскошная. Вы посмотрите на нее. Это же великолепно. Просто. Какая вкусная. Опа. А кочережка есть? Что? Кочережка есть? Кочережка? Кочерга? Ну да. Кстати, чего нет, того нет. Кочерги вообще никогда нету. Сейчас дам тебе размахайку. И еще и сетка вот раз, вот два. Размахайка вот эта сломанная, есть еще какая-то не сломанная. Дымоходик собирают, матерый дымоход. Нет, ответка будет металлическая. Минерит металлическая, А. потом будет это еще. Все, короче, все по красоте. Принято. Алексей, вот такая лабуда. Ну такая немножко странноватая, но в принципе-то что? Что? Ну, а смотрите, другого выхода нет. Да, дареному коню в зубы не смотрит. И даже купленному я бы не смотрел, честно говоря. Поэтому Ну, вот в вашем варианте только печь сдвигать, понимаете? Другим Да. мы не выйдем никак. все прекрасно, пущай. Так, Васильевич, так. Тут даже больше немножко странно не то, что поворот, а то, что она начинается такой тоненькой, а становится, как будто удав съел кого-то и не доел, знаете. Смотрите, что сейчас мы сделаем. Ага. Сейчас ответку еще поставим здесь, она немножко скрасится. Да не, я думаю, говорю, когда все отсюда уберется, вот это даже условно коробки, не коробки, все закроется, да. Да, еще ж там сверху закроется. И будет все, я думаю, очень симпатичное. Стена, вот это дерево, все это будет гармонировать. Все классно. Меня устраивает. Я даже не заметил, действительно. Я только пока дела делал, пришел, там печка, не печка, и вот оно. Вот оно. Смотрите, какая-то песня. Просто. Как это естся? Это сейчас кетчуп принесу. Хорошо. Руками, лавашом и кетчупом. А если кетчуп не есть, можно? Она горячая, поэтому А. будет вкусно сейчас. Все, хорошо. Пыньк. А какая вкуснятина. Слушай, как вкусно-то. Ты какой-то кудесник? Не, я раньше просто готовил. Угу. Ну, в принципе, у меня на генетическом уровне так устроено, что я... Наверное, это стереотип, что армяне должны уметь готовить шашлык. Это армянин, Да, получается. получился. Получился армянин. Да. Так и не скажешь. Это я просто не постриженный. Но да, вот отсутствие акцента не выдает. Да. Слушай, ну класс. Замариновался отлично. Сам же вызвался мариновать. Я говорю, купи в пятерочке хороший. Он говорит, нет, сам замариновал. В натуре сделал. Во. Поэтому, если что, расскажу рецепт или приготовлю. Лучше готовь. Сейчас ребятам скажу, чтобы присоединились. Ю, по-братски. Вкусно, блин. Как классно. Настилу укрепим и будем там даже тусоваться, наверное. Сделаем детскую игровую, пусть поднимаются, ковыряются там. То есть, Может, такое да, можно, которая, знаешь, вот так вот, тик, на себя ее и за собой подтянул, такую аккуратно. Игрушки, какой-нибудь проектор поставить, киношки смотреть. Очередная цель появилась у меня. Ну и что скажете, как вообще настроение? У меня? Да. Отлично. Какие-то, может быть, пожелания. предложения, пожелания, претензии Кому? вообще к дому и
Утеплитель надо здесь положить. А здесь чистенько, может утеплитель легко положить. Я говорю, вот мы здесь хотим здесь комнатку летом. Нормально? Все зашить, укрепить вот там, где вы сидите, побольше реек, сделать специальную лесенку, и дети будут тут тусоваться на пледах. Ну, в принципе, можно. Какой-то проектор повесить, и можно иногда чилить там, правильно? Да, можно это звездное небо наблюдать. Поднимается. Это выше, да. А это уже на крышу идет. Ага. Накрывали будет черное, а здесь будет. Давай, ходи. А на крыше никого пока нет, да? Там некому принимать? А кто-то есть там? Нет, пока никого. Нам пока не нужно. Он так за технику образования. Поросята. Ювелирная работа. Педик с кроликом выиграл фото. Так, что, все ребята прибрали, промыли, даже пропылесосили. И вот результат. Батюшки. Вот так я сижу на диване и вот так вот. Просто такая хромированная, красивая, дорогая монументальная труба. Ну вот, ребята, собственно, трубу выводят уже сюда наружу. Вид, конечно, просто бомба. Зимняя зимушка, зима просто поражает. Я заснял, мужики. Блядь, подожди, надо держать это. Держать нет. Василий, давай вот эту. Что на улице глубокая ночь. Мужики вроде как поставили финальный аккорд этой самой трубы. Зажигаем. Так, давай-ка я, наверное, Колюш, ну ты можешь меня настроить? Ну, первый пуск. Первый пуск. Чуть-чуть усилим. Что, хватит? Ага. Сорвать этих. Сейчас вот так сделаем, чуть-чуть оставим щель, чтобы она интенсивно горела. Так, а здесь у нас как? Смотри, в общем, да. как раз все на себя выдвигаем. Да, это все на себя. Это открытое положение. То есть, если я сейчас дверцу закрою, она сначала запотеет, а потом медленно так. Но не закоптится сразу она? Нет, она может вполне вероятно закоптиться, потому что когда рожек идет, вот уже копоть садится, но она потом очистится. Сама? Да. Это заслуга уже особенностей топ. Так. Ну какие-то ощущения прям уже потрясающие. Это вот так вот стоит она. Такая красотища. Пошла работать. Ну-ка сейчас. Какой вообще романтич. Красиво, красиво. А почему она так красиво горит? Это вот как раз таки заслуга и вермикулита, и вот этих вот регулировок. Если вот левую сейчас чуть-чуть на себя приоткроешь, там такие вихри пламени будут. Вот открывай. Ну, это прям крутые заточенные камины, вот так чутко реагируют на каждую регулировку.